Сегодняшний день это символ и важный момент. Сегодня к Харькову, в котором работает новая патрульная полиция, присоединяется вся Харьковская область. Сегодня в Харьковской области по новой системе, по системе, которую мы разрабатывали и опробовали в других местах и городах страны, начинают работать специальные группы реагирования. Специальная группа реагирования – это сервис и комфорт для наших граждан. Так, чтобы быстрее полицейский оказывался рядом с событием, оказывал помощь и поддержку. Так, чтобы даже в самом маленьком селе каждый понимал, если что, помощь будет рядом. Я знаю, что многие из офицеров и полицейских переживают, как будет завтра. И хочу каждому из вас сказать, завтра будет нормально. Завтра будет хорошо, тогда, когда вы… Будьте относиться к своей службе должным образом. Мы уважаем и ценим работу каждого из вас. Мы знаем, как сделать так, чтобы вы были более оснащены, более компетентны, чтобы были уважаемыми членами общества. И это главное, на чем мы будем строить дальше нашу систему, нашу реформу на уважении общества каждому из вас. И сегодня, шаг за шагом, мы приближаемся к новой идеологии действий полицейского в Украине. Это крайне важно, и каждый из вас делает этот шаг. Спасибо вам, спасибо нашим партнерам из Европейского Союза, лично послу Тамбинскому, который здесь рядом. Спасибо премьер-министру, который очень четко поддержал нашу систему изменений в это непростое время. Рассчитываю на каждого из вас. Слава Украине! Европейский Союз duże zainteresowanie w tym, żeby budować zaufanie ukraińskich obywatelan do tego, że policja to reprezentant państwa, co reprezentant państwa, jaki służy i obywatelom i bezpieczeństwu drżawy Ukraina przechodzi duży skomplikowany czas. Duże wielkie wypróbowania przed wami. Ale ja pewne, no i może wy możecie podołać tym nowym zadaniom i możecie dowiedzieć się, że wam służyty dla krainy to wasz, nie tylko, tylko wasza praca, ale co wasze nowe, życiowe zadania. Ja was witaję z tym i zapewniam pana premier ministra i e, wszystkich ukraińskich partnerów, że Europejski Sojusz stoi na boku Ukrainy, pomaga i Фінансово, але і експертну допомогу тими всіми напрацюваннями, щоб Україна була сильно стабільною державою, яка сама буде спроможна вирішити свої запитання.